тянет к тебе, ко мне, дорогая душа. Я обратилась к Богу, я не жалею об этом ни одного дня, что я обратилась к Иисусу Христу, и Он мне помиловал, простил меня и хранит. И Он зовет сегодня тебя. У двери я твоей стою, и в сердце грешное стучу. Я нежно так прошу извне, войти ли мне, войти ли мне? Венец терновый был на мне, я за тебя страдал и жду. Скажи мне, преданный греху, войти ли мне, войти ли мне? Прошу тебя, откликнись мне, скорби и мук я не чуждался. Я умер, чтоб ты не нуждался. Войти ли мне, войти ли мне? Я мир с небес несу тебе, любовь и радость и прощение. Скажи, скажи без промедления, войти ли мне, войти ли мне? Мы от имени Христова припросим вас, примиритесь с Богом.